Daiļslidošana ir viens no vecākajiem ziemas sporta veidiem, kur sportisti mūzikas pavadījumā izpilda horeogrāfa izveidoto deju. Latvijas daiļslidotāji ir bijuši uzdevuma augstumos arī padomju laikā, kad bija ieņemtas godalgas čempionātos, kā arī brīvvalsts laikā ir bijuši augsti sasniegumi. Viens no 90. Gada spilgtākajiem daiļslidošanas sportistiem ir Konstantīns Kostīns, kurš 1993. Gadā ieguva 4. Vietu Eiropas čempionātā. Šodien pasaules daiļslidošanas sacensībās Latvijas vārdu nes trīs talentīgi sportisti. 16-gadīgais latgalietis Denis Vasiljevs, 17-gadīgā Angelīna Kučvaļska un 15-gadīgā Diāna Nikītina. Daugavpils var ļoti lepoties ar vienu daiļslidotāju, ar Denisu Vasiljevu. Un šie viņa sasniegumi, kas ietver dažu gadu griezumā, arī šogad, kas ir bijis, tie ir nebijuši sasniegumi, arī visas Latvijas daiļslidošanas vēsturē. Un šobrīd Denis ir 18. Pasaules rangā, un tas ir ņemot vērā to, ka Denisam nav vēl 17 gadu. Un šajā pasaules čempionātā pieaugušiem ir vispār 30 cilvēki, un visās pasaules, kad izcīna tiesības startēt, viņš ir pats jaunākais dalībnieks. Un nostartē godam, sasniedzot tiešām teicam izcīnu rezultātu. Un šobrīd pieliekot klāt vēl četrkāršos lecienus ar četriem apgriezieniem, nu, neapšaubām, es domāju, ka nākamajā ziemas olimpiskajās spēlēs viņš būs ļoti, ļoti nopietnis pretendents uz augstākajām vietām. Vai varētu teikt arī, ka tomēr pirmo reizi Latvija var sacensties ar Krievijas daiļslidotājiem? Nu, vīriešu daiļslidošana neapšaubāmi, nu, pat ne ar Krievijas. Šobrīd es neteiktu, ka varbūt Krievijas daiļslidotāji būtu tie spēcīgākie, jo atkal ir Spānis, atkal ir Japānis, atkal ir Amerika un tā tālāk. Jā, teiksim, ir tās daiļslidošanas lielvalstis, kur tiešām Latvija, kā šī mazā valsts ar 2 miljoniem iedzīvotājiem, tas ir spošs sasniegums. Pirmo reizi uz slidām Denis uzkāpa 3 gadu vecumā. Šodien spēja atcerēties, kā tevs jaunībā mīlēja spēlēt hokeju un ņēma mazo puiku līdzi. Prošlo kāda vrēma, pakā jau paļubīl. Izначально mnie daži, nu, да, это очень интересный вид спорта. Мне даже иногда нравилось ходить на тренировки, но не было такого, как вот сейчас, что это, по сути, как мой наркотик, я зависим от него. Что для меня теперь фигурное катание – это, наверное, своеобразный смысл жить. То, что мне оно так нравится, я получаю огромнейшее удовольствие кататься, получать вот этот вот огромный пакет адреналина на соревнованиях, на тренировках, видя, как моя мама радуется. До этого это было как-то... Ну, меня учили кататься, меня немного даже заставляли, пока я был маленький, и не осознавал, в общем, что мне было приятнее смотреть там на телевизоре мультики. И это со временем пришло, когда я начал понимать, что фигурное катание мне очень нравится, и это из хобби превратилось сейчас в мою работу. А тогда это было... Ну, родители заставляли. Родители просто меня выводили на лед. Ну, нельзя сказать, что меня совсем из-под палки заводили. Нет. Мне просто... Я немного припирался идти на тренировку, но когда приходил на тренировку, как-то нормально уже катался. Не сопротивлялся выходить на лед. Мне главное было из дома вот достать. Вот это сложнее всего. Katru gadu Daugavpils jaunā slidotāja panākumi savā karjerā sasniedz jaunas un jaunas virsotnes. Pagājušajā sezonā viņš ieņēma 6. Vietu pasaules junioru čempionātā. Šādu rezultātu visā Latvijas daiļslidošanas vēsturē nav sasniedzis neviens latviešu slidotājs. Arī jaunā sezona Denisam ir sākusies veiksmīgi. Viņš ir sasniedzis kārtējo virsotni. Вот это, мне, если не ошибаюсь, было лет 7. Первый 7 лет мне было в Австрии, первый раз. Вот, 7 лет. Первый этот кубок за первое место в Австрии был. Я был еще очень маленький. Вот это в Варшаве. Это 2011 год. Это 5 лет назад. Это был, по-моему, 3-й раз я был в Варшаве. Так, это Latvijas чемпионат даiļslidošanas 2011-2012. Вот это вот. Тоже 5 лет назад.
чемпионат Латвии, где я все равно, я, по-моему, тогда все равно сделал самый лучший результат из, во всем чемпионате, хоть тогда еще катался. Вот это с йога, где вот заработал две медали, вон у меня серебряная, хотя вот, наверное, это не так повернулось. Вот. Это вот зимой сейчас? Да, это вот сейчас было, в январе. Я третий год в этом году был на гран-при, то бишь мне 16, 15, 14, 14 или 13 лет. Первый раз, мама, на гран-при я был в 13. Вот, это 13 лет мне. Моя самая первая большая награда. Самая первая. Я стал первым не русским, кто встал на пьедестал на, скажем так, практически чемпионате России среди малышей в Одинцово на хрустальном коньке. Сейчас это хрустальный конек Ростелеком. Вот я стал третьим. Для меня это было самое первое такая исключительно важная награда, скажем так. Но ты самый первый, который из Латвии вообще встал. Самый первый, кто 25 лет назад, по-моему, фигурист из Казахстана. Это он встал на пьедестал. Он каким стал? Третьим? Вот он, по-моему, стал. Время россияне стоят. Да, все время россияне стоят. А тут вдруг бац. Я. Хотя я даже не ожидал, что так выйдет. Скажи, сейчас ты дома, когда ты дома находишь, ты смотришь вот свои повторы, как ты выступал, думаешь о технике или... Вот с этого сезона начал. До этого я вообще ненавидел смотреть себя, ненавидел вообще критику, особенно мамину. А сейчас вот потихонечку прихожу к тому, что все время пересматривая свои прокаты, свои вообще все, что я делаю, даже банально анализируя все, что вокруг меня происходит и то, как я влияю на все это, скажем так, заставило меня начинать вот это вот, искать какие-то минусы и их шаг за шагом исправлять как-то. Я учусь теперь исправлять свои собственные ошибки и стараюсь не наступать на прежние грабли. А ты смотришь еще какие-нибудь другие выступления других своих, например, да, конкурентов? Да, до этого сезона я также, скажем, я в основном интересовался только уровнем юниоров. Это, по сути, я всех знал юниоров, спортсменов, с которыми я катался. Я не так сильно интересовался уже старшими, с кем стал сейчас, вот последний раз соревновался. Я в основном был еще, скажем так, на предсильнейшем уровне. А сейчас я начал очень активно интересоваться, искать какие-то интересные детали, замечать, подмечать, как они катаются. Denisa dzīves ritms ir ļoti saspringts. Šajā sezonā vien divi semestri ir aizvadīti sēžot skolas solā, bet visu pārējo laiku Denisa pavada uz ledus trenējoties Krievijā Sočos. Kā pats Denisa smējas, ka viņam esot divas dzīves. Viena dzimtajā pilsētā Daugavpilī, otra Krievijā Sočos. Dabūsim Soči, viņa ir ļoti napriežonī grafika. Tam, daži učitvēt to, ka minši namnogu uģiļāju vremeni školē, viņa как бы первая половина дня и вторая половина дня вся в тренировках. Таким образом, я возвращаюсь, у меня лишь одна мысль – спать. Потому что это я очень сильно истощаюсь в плане физическом, эмоциональном и моральном, когда тренируюсь. И здесь как-то это тоже по-своему сложно, потому что все время хочется, чтобы моя мама гордилась, была довольна моим катанием. И каждый раз, скажем так, здесь ее присутствие меня мотивирует. Visu Latvijas daļsidotāju pieredze ir pierādījusi, ka, diemžēl, Latvija vēl nav sasniegusi tik augstu līmeni šajā sporta veidā, lai noturētu sportistus trenēties savā valstī. Uzturēt formu periodiski, protams, jā. Piemēram, Denisam esot Latvijā, tik dienas jāatrenēs Daugavpils ledus hallē, bet īstie treniņi var būt tikai pie saviem īstajiem treneriem Krievijā un Francijā. Cik tomēr Daugavpilī tiešām var trenēties augstā līmenī? Kas ir atbildīgs par to vai no kā atkarīgs tas? Augstā līmenī tieši Daugavpilī, ja mēs runājam par šo arī treneru potenciālu un kādām lietām, es domāju, ka trenēties ir ļoti sarežģīti. Ja? Nevelti arī Denis trenējas jau ilgus gadus, arī viens no treneriem ir Francijā.
tā ir dāma, kas no Lietuvas iepriecējusies tur un trenē. Šobrīd viņa strādā Parīzē. Un šobrīd Denisu trenē Lillehammeras olimpisko spēļu, olimpiskais čempions Urmanovs. Jā, tas ir Sočos, šobrīd ar savu grupu strādā. Un Denis praktiski Daugavpilī atrodas ļoti minimāli. No Daugavpils viņam ir vajadzīgs nosacīti ledus, jā, nu, un trenažiera zāle. Un tie treneri, kas ir, viņi ir ļoti maz Eiropā, jā, teiksim, kas var dot to līmeni, uz ko šobrīd pretendē Denis. Jā, teiksim, šos četkāršos apgriezienus, nu, patiesībā, jo pasaulē kādi 10 treneri var to uztrenēt, tad tie ir 10, bet ne jau Daugavpilī. Bet Latvijā to treneru nevar būt, jo nav kas māca, vai kur tā vaina ir? Nu, kāpēc nevar būt? Tas ir atkarīgs no treneriem, cik viņi ir gatavi augt, cik viņi ir motivēti augt, nu, neapšaubāmi arī no pašiem sportistiem. Jā. Jo Denisa piemērs, tas ir tik spilgts piemērs, kur šis te jauneklis tādā vecumā ir tik maksimāli motivēts sportam. Tik maksimāli motivētas sportam ir mamma, jā, kas gatavo visu apdopēt uz dēļ sportotu. Un tikai tad, kad kopā sanāk visi šie kritēriji, jā, teiksim, kas ir gan vecāku, gan ieinteresētība, gan bērna ieinteresētība, gan treneru ieinteresētība un māka, un treneru māka. Un, protams, arī finansiālais atbalsts kaut kādā brīdī, nu tikai tad var cerēt uz šiem sasniegumiem. Diemžēl Latvijā ir tikai divas sporta klases, kas piedāvā šo sporta veidu. Tā ir Daugavpils un Jelgava. Valmierā notiek meistarklases līmenī, protams, ir vēl arī Rīgā. В Сочи на олимпийском льду совершенно все по-другому. Там он идеально гладкий, прям под прекраснейшим образом залит. Он идеально подобран для фигуристов. Он не жесткий и в то же самое время не чересчур мягкий. Он прям вот идеальный, вот эта вот золотая середина подобрана. Потом там борцы также, они мягкие. То бишь нету никакого страха того, что ты влетишь в борт и в смятку. То бишь там вот все прям идеально собрано. Потом там у меня тренер, олимпийский чемпион Алексей Урманов. Его опыт, его знания, его уже набитый глаз. Это прям вот идеальный вариант того, как вот на тренировке. Самое большое, по-моему, это 7 человек на льду. Это когда вот по сути вся группа идет. А так у нас утренние тренировки все время делятся. И старшие, мы вообще втроем катаемся на льду. И нам вот этого льда, вот этого пространства, мы умещаемся. Но в любом случае, чтобы друг дружке не мешать, нам в любом случае нужно место для маневра, пространство. Потом это очень сильно отвлекает, когда кто-то вот рядом с тобой катается. Это очень сильно отвлекает в плане того, что ты должен просчитать свой маршрут так, чтобы не помешать ему и самому себе. Это все уже как бы я, не только я. Моего уровня спортсмены мы уже как бы чувствуем лед, мы чувствуем атмосферу льда. Там скорость большая, там мастерство другое, там мы все как бы, хоть мы и равного уровня примерно, но мы как-то все это идем, все время идет скорость некая. Там моя жизнь очень простая. Подъем, сделал завтрак, 30 минут на велике до катка, разминка. Примерно 45 минут, лед час 15, заминка минут 30, может быть, идешь на лонжу, еще где-то час вместо 30 минут, потом 30 минут обратно, приезжаешь, сделал себе покушать, помылся в душе, часок поспал, встал там, позанимался уроки там или еще что-нибудь, отдохнул немного. Потом опять 30 минут на велике, опять лед, ну, идет разминка, лед, как правило, тяжелая тренировка, что-то вроде тренажерного зала или еще что-то. И потом опять обратно приезжаешь, кушаешь и спать. Ну, душ и спать. Pirms katras uzstāšanās Denis izjūta uztraukumu. Elpu un sirds ritms pātrinās, bet svarīgi ir savaldīt savu ķermeni. Pēc pieredzes Denis stāsta nav iespējams sevi nomierināt. Vienkārši ir jāsaņemas un vajadzīgo enerģiju, ir jāved uz pareizo dejas izpildījumu. Šī pieredze ir visiem daiļslidotājiem, to māca arī treneri – savaldīt savu ķermeni. Closed system information as they moved through the computer. What did it look like?
šodien slidot piekritēju pietiek. Arī Daugavpils ledus halle piedāvā jauno mazotnes trenēt jaunos daļslidotājus. Tomēr patiešām apgūt šo sporta veidu un sasniegt rezultātus var tikai viens no simts. Sportisti atzīst, ka liela atbildība ir uz treneru pleciem. Latvijā ir pietiekami daudz bērnu, kuru vēlētos kāpt slidām, bet nav pietiekami treneru, kuri spēj to iemācīt. Daļslidotāja līmenis Latvijā ir attīstījies līdz noteiktam līmenim. Ja vēlies sasniegt augstākus rezultātus, ir jādodas trenēties ārpus Latvijas robežām. Я больше понимаю, что прыжки это да что-то типа. Ну это научить можно любого. Только надо правильный подход сделать и правильно мышечный корсет подготовить и морально и эмоционально настроить спортсмена. А вот кататься, этому тоже можно учить, но по-своему. Это нельзя вот просто так взять. Надо какое-то иметь чувство, что ли, врожденное ритма. Что-то вроде как на музыкальном же инструменте не может играть каждый. Или один человек на всех. Вот то же самое в катании получается. Это как... Это надо не то, что... Я не хочу сказать, что это надо чувствовать, и что это нельзя научить, но это можно научить, но это очень сложно, и это надо, чтобы как-то выработать чувство ритма, чувство движения, чувство своего тела. Ведь катание, шаги, танцы – это ведь умение управлять своим собственным телом. Расскажи мне одно. Вот ты встречаешься со своими сверстниками, вот девчонки есть тоже, которые с Латвии хорошо выступают. А ты с ними дружишь? У вас дружеские отношения? Вы как-то держитесь вместе в одном конкурсе? У меня теперь я перешел на тот уровень, где нету... Есть конкуренты, но нет врагов. Мы все вне льда, все чуть ли не друзья друг дружки. Мы всегда, по сути, после старта вместе проводим время. Мы всегда как-то... Вот на соревнования приезжаешь, ты приезжаешь как в что-то знакомое, знакомое место, где ты, по сути, знаешь всех. Вот я сейчас только перешел в сеньоры, я еще имею мало контактов, мало вот этих вот наведенных мостов между со всеми. Но в любом случае я стремлюсь к тому, чтобы нету такого, что все... Вот так смотрят. Все достаточно открыты, свободны. Это вот на льду. На льду мы можем, скажем так, иногда даже слишком агрессивно себя вести. Но это лед. Лед и за льдом – это совершенно две разных атмосферы. За льдом мы все общаемся, мы все друг дружке жмем руки, мы все нормально спрашиваем, там, как дела. Главный конкурент всегда в самих нас. Мне без разницы, что там другие сделают. Меня это не интересует. Меня интересует тот, смогу ли я победить самого себя. Смогу ли я превзойти самого себя. Если я вчера сделал все чисто, все стопроцентно из себя выжил, а сегодня взял и напортачил где-то, то я проиграл самому себе. То бишь я в любом случае не могу быть первым, потому что я проиграл самому себе. У меня такой подход к вопросу. Я не считаю, что там... Можно откататься очень плохо, но при этом победить. Ну, бывают такие варианты. Но если я не буду от этого больше уважать, я буду себя уважать, если те, пускай, там даже совершают некоторые ошибки, а я сделаю все чисто. Я выиграю самого себя и объеду их. Вот в таком случае я честно могу себе сказать, что да, я молодец, я это сделал. А когда ты где-то там ошибки совершаешь, это не говорит о том, что ты мастер. Даже мастера совершают ошибки, но истинное мастерство и совершенство фигуриста в том, чтобы победить самого себя и сделать все, что ты умеешь, на максимум 100%. И это всегда делать. Систематически и регулярно. Есть, конечно, всегда. Всегда можно сделать лучше. Нет предела совершенству. Но все-таки на данный момент, вот, допустим, на соревнования, которые вот я откатал сейчас, я считаю, я сделал свой максимум. Я побил свой рекорд. Очень хорошо делает шаги. У мальчика есть энергия.
на горку. Наверх. Там есть каток, да? Такой, но на котором можно. Ну, не обязательно на конфе. 136 баллов. Ну и впервые на сегодняшних соревнованиях мы видим итоговую сумму за 200 баллов. 204,24 результат Дениса Васильева. Очень продвинется. Очень продвинутый молодой человек. Первое продвинется место. Сейчас вперед очень. Его нелегко будет догнать. Латвийская слидошная ассоциация президента. Ir uzaudzinājusi daudzus lieliskus latviešu daiļslidotājus. Lielu darbu šī brīža asociācijas prezidenta ir ieguldījis arī Konstantīna Kostina karjerā. Ir skaidrs, ka daiļslidošana ir viens no visdārgākajiem sporta veidiem, un tikai ar sporta hali kādā pilsētā nepietiek, lai Latvijā būtu talentīgi daiļslidotāji. Kā atzīst asociācijas prezidenta, tas prasa līdzekļus un jaunatnes treneru ieinteresētību. Diemžēl tieši materiālu apsvērumu dēļ daudz nedomā tālāk, kā tikai par sava kluba interesēm un visu gulstas uz vecāku pleciem. Latvijā slidotāji, kuriem ir potenciāls, tiek trenēti līdz zināmam līmenim, taču pusauģa gados, kad viss, ko valsts spēja dot, ir sasniegts, iestājas strupceļš un parasti jaunieši pamet slidošanu. Tikai vecāku neatlaidība ir palīdzējusi šī brīža trim labākajiem daiļslidotājiem iegūt augstās vietas pasaules un Eiropas čempionātos. Daiļslidošana sāk nodarboties ļoti agrā bērnībā. Man jāuzsaka tie vecāki, kas bērnus ved pie mums tik agrā bērnībā, jo vieniem liekas, mēs esam ieguldījuši līdzekļus, un tas ir pa tukšo, bet es varu pateikt, ka tās ir investīcijas viņu bērnu attīstībā. Jo nav noslēpums, ka pēc daiļslidošanas ļoti daudzi ir aizgājuši uz citiem sporta veidiem, gan uz vieglu atlētiku, gan uz basketbolu, ja tas ir garš cilvēks, gan uz to pašu hokeju. Minēsim kaut vai Sandi Olzoliņu, Helmutu Balderi. Tā kā es varu vecākus nomierināt, ja jūs šobrīd guldot līdzekļus savos bērnos, ka tas tik un tā attaisnosies. Jebkurš mazais daiļslidotājs, kas aiziet pirmā klasītē skolā, viņš ir organizētāks, viņš ir attīstītāks, viņa uzmanība ir koncentrētāka, ja, nekā parastam bērnam, kas nāk no mājas. Mūsu daiļslidotāji ir pārstāvējuši Latviju olimpiskajās spēlēs Albervilā, un arī Lillehammerā. Nu, pāris olimpiādes ir bijis pārtraukums, bet mēs ļoti ceram, ka Pjenčongā mums varēs startēt divi vai trīs dalībnieki. Un Denis Vasiļevs būs viens no tiem. Denis Vasiļevs ir viens no talantīgākajiem daiļslidotājiem ne tikai Latvijā, bet uz šo brīdi visā pasaulē. Viņš ir ļoti mērķtiecīgs, ar apbrīnojamām darba spējām, ļoti komunikabls, ļoti tāds atraktīvs. Viņam piemīt tāda īpašība, ka viņš ļoti labi jūt publiku, kas nav mazsvarīgi daiļslidošanā. Šobrīd viņš trenējas Krievijā pie olimpiskā čempiona Alekseja Urmānova. Viņiem ir izveidojies ļoti labs tandems. Gan treneris jūt sportistu, gan sportists saprot, ko treneris no viņa grib. Šajā sezonā viņš ir apguvis 3,5 apgriezienu lēcienu, ko arī ir iekļāvis, nu, jāsaka, jau pagājušā gada, pagājušās sezonas programmās. Viņiem uzdevums ir apgūt 4 apgriezienu lēcienus, jo tenisam ir jāstartāja pieaugušo konkurencē, ja viņš grib atlasīties uz olimpiādi. Un nākošā sezona ir atlas uz olimpiskajām spēlēm. Atlas notiks nākošā gada pasaules čempionātā Helsinkos. Tad dvīgāties vpērēd, stīmīties bolšumu, ītī k olimpijskai medaļi. Vot vse vrēmē ītī, savēršenstvotsā. A potom ešo 4, a potom ešo 4. Nu, šās da 2 lēt planka, potom būt novā planka na 4 goda. Eta kak etat 4-lētnī plan. Развитие экономики. Только у меня не экономики, а развитие самого себя. Совершенствование и достижение успеха, результатов. Вот. Сейчас у меня, да, я как минимум хочу добраться на Олимпиаду. По крайней мере, не хочу, а должен. Уже должен, идет слово. И продемонстрировать максимум своего мастерства.
на вот этих вот. Если я хочу, чтобы мне надо четверные, я должен буду их все сделать. Вот. Гордишься, что ты из Латвии? Или для тебя это так? Ясно, так? Нет. Нет, я в данном случае, я патриот страны и всячески за страну. И мне я даже... Я горжусь действительно тем, что я катаюсь в Латвии. Все-таки у меня родители везде привито вот эта вот любовь к родине, любовь к отчизне, можно сказать. Что я люблю Латвию. Для меня это родные края, родные места. Я люблю это место. Мой родной город. Для меня это значит, наверное, даже больше, чем собственное, что я творю, что я катаюсь, результат, который... Так само, когда ты одеваешь форму, где надпись «Латвия». Да, я вообще хотел давным-давно уже, чтобы у меня была моя основная... Ну, сделать жилетку себе. Я всегда выхожу на лед, у меня безрукавка, ну, без рукавов. Это как мой стиль, можно сказать, или как мне нравится, удобно, свободно, я так себе... Веселее чувствую. Я всегда хотел, чтобы у меня был на спине герб Даугавпилса, а здесь герб Латвии. Ну вот, хотя бы такой. Но мне со всеми дубовыми листиками, совсем, вот, очень хотелось бы всегда. Но пока что еще до этого не дошло, и вот я сейчас активно прошу, чтобы мне такую жилетку, скажем так, не то, чтобы получить, а сам ее сделать, ну, попросить, чтобы сам прорегулировать, чтобы она появилась у меня. Вот. А так, конечно, я горжусь.